О-о-о, это я тебя видел это в Ютубе, блин. Да ладно. Да. Ты что, Вермишель я ешь вот тебя... так вот тут прямо, да, споете? Та да не вермишель это. Это Это, какие? Косичка, блин. А, сыр косичка. Что ты, хочешь похуесосить рассеять, чешу? Да немножко да, ты откуда сам? Зачем? Ну как зачем? За что ты так не любишь Россию? Ты из России ты или откуда? Я из Донецка. А -а -а. Ну рассказывай, как Украина 8 лет бомбила Бомбас. что да, рассказать. Заебало уже все это движение. Ну это дай. Что там, что там? Чем ты думаешь, все это все говорят. закончится? Хотелось бы, чтобы уже закончилось. Уже надоело я этого. Что, лю... там, что там людей. А помнишь, как все это... начиналось? Ну. Ну, как начиналось? Можешь напомнить? Ой, я не хочу об этом А сказать. я тебе напомню. Я тебе напомню. Но это не в тебе в ущерб. Какие-то добы, в том числе и на Донбассе, махали российскими флагами и, и кричали, что мы ну, устали понятно. кормить Украину. Я... Помнишь, повелись я... на российскую пропаганду. Это и клонер, блин. Да. Я... И, и, и потом... Как я зовут? Я не Андрей помню. Анатольевич. И потом начали вот отгребать реально, все. Я. И теперь вы сидите и говорите, как это уже все за... Так оно Ой, нас ладно. Еще понятно, все, что, что ты будешь топить за эту... Ну, да. А что? Что я не так говорю? За кого топить? Я просто тебе историю пересказываю. Причем тут топить не топить. Можно подумать не было. Б... Е -е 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 -е, сидели шахтеры в Донецке, баню... получали две штуки баксов зарплату. В, в то время как у нас в Полтаве средняя зарплата была 300 баксов. И сидели, рассказывали, как вы, блядь, весь всю Украину кормите. Повелись на Российский теперь все отгребаем уже 10 лет. Вот что меня вкурит. Просто э, ну я это не к тебе в укор, просто вот, хотелось кому-то высказать и зайти да 10 лет. Что бесполезно? Кто То другой говорит: бесполезно с тобой разговаривать, это понятно. Да, конечно, аргумент нечем крыть. Да, да? да. что ж тут да. разговаривать. Да. Слышь, привет. Нет, да, дело смотрите. не в этом. Дело в том, что понимаешь, э, как тебе сказать, и с, той, и с той стороны, те кто фанатично настроены это неправильно. Но опять же, ну что тебя переубеждать? Что значит фанатично Америка настроенные, что? в смысле? Вы вы хотите и там и там, и ну я не, что значит фанатично? Ну можно быть. Ты расскажи, какого хрена не, ну как? вы российскими флагами махали? Вот, объясни, нахрена? Ты скажи, а какого хрена в, в Киеве махали европейскими, американскими Потому флагами? Потому что у нас Майдан конституции, ела, если... у нас конституции записано, ну, у нас интеграция в Европейский Союз. И она записана не вот, не в двадцатом году, не в 2015. там она записана еще хрен знает когда интеграция в Евросоюз. Ладно. А вам хотелось бить, интегрироваться в жопу в эту в эту рожку? Нет. Как раз Донбасс хотел быть самостоятельной страной и никуда не интегрироваться и ни от кого не зависеть и никому задницу не лезать. А вот вы сейчас независимая страна как раз, я так понял, угу. да? А сейчас а и вы и вы это? сейчас не лежите. Ну да, отлично. Боитесь слова а тут десерта? сказать. Это ж, давай это ж а давай хорошим поговорим. Воду вам уже дали? Воду Нет, слышишь? Но ну, в, Киеве, в... в Киеве эту ситуацию создали, тогда Во, этим воду, майданом. Воду уже дали в Донецке? Янукович, Янукович, давным-давно там бы и с да, и без я майдана понял. бы убрали. Ты так. скажи, воду уже дали вам? Ну, не, пока слабовато. Вот беда. Слабовато. Видишь, добились все-таки независимости. А че же Россиюшка воду не организовала за 10 лет? Не, ну так поставки туда. Северский Донец канал шел, он сейчас перекрыт. А почему он перекрыт? Ну потому что сейчас э, Украина в высокое. Нет, не потому что, что по сейчас прокладой. Украина, а потому почему? что должны какие-то ходили на референдум в 2014 году. Вот почему. Вот, вот причинно-следственная связь. А, У вас ладно. все время как-то оно обрывается где-то. Я... Слышишь, я вот никуда не ходил. Никуда 90%, 90 голосовало за Януковича. Вот где Донбасса, вот где оно все началось. Не, ну слышишь, Ющенко тоже поддерживали много кто, а он сделал что-то для Украины? Он Нет, не сделал, не сделал, потому что в, в, в Верховной Раде тогда у него не было поддержки, как вот у Зеленского Спасибо. сейчас 100%, под... ну в смысле вот у него монобольшинство. У Ющенко ни хрена не было таких возможностей, потому что сидела всякая э, ОПЗЖ, ну, Рыговская э, в этом, в Верховной Раде. Кто бы ему там дал что-то сделать? Кобздец вообще. Так а сейчас ты где находишься вообще сейчас? В каком а? городе? Город Полтава, Украина. Полтаве? Mm. Я в Полтаве знаешь где служил? На 80... красных казармах ты служил. Да, же? да, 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 на красных казармах. Ну, так я ж тебя знаю. Так а слышишь, а ее это самое, они как? Эта часть уже не существует вообще, как военная уже часть. Уже все да? нету ее. Mm. Ностальгия. Мы там кросс бегали тогда вокруг забора. Институт запахах, связи, вверх. ты что же знаешь? Не, вот институт связи нет, только красные казармы. Я там полгода в учебке побыл, и потом все, а -а -а. нас же расформировали. Ну, по институту по связи поводу. Россия в прошлом, по-моему, да? году при, прислала две ракеты и много людей погибло. Институт связи uh -huh. там практически раз, разрушен. Uh -huh. Это так, чтобы понимать. Так что такое? Ну ладно, давайте. Это я так понимаю, uh -huh. что, ну, короче, что тут говорить. Давайте, удачи вам. Uh -huh. Давай, давайте, пока. Ну, якось наганять на мужиков, ясно, що, по-перше, що вони скажуть? Вони, це знаєте, було класно поїхати, в... коли е, ви були в Україні і можна було ходити, розказувати, да я, то та на, та Зеленський, та то, та Порошенка. На Росії такого немає. На Росії ти маєш насолоджуватися тим, що тебе сьогодні є, пожирать і все. Не дай Бог, ти де щось комусь скажеш. Сьогодні, от Тіктокові потрапляється історія про геолога, який там щось і воював. І... Ні, це, мабуть, ще до війни було. Ні, він і Ну, все було нормально. І він просто на роботі сказав, що а ось в Америці, типа, краще бурять, ну, якісь технології. І до нього прийшло НКВД. И его забрали э, на Каторгу. Вот, вот это вам россиюшка, понимаете?